хулиганит. Это, пожалуй, единственное стихотворение, которое мне удалось сочинить. Спасибо. Значит. На меня глядит пантера. Из глубоких карих глаз. Смотрит строго и упрямо. Притом не в первый раз. А я боюсь этого взгляда. Я же не знаю, как мне быть. Может быть, эта пантера вздумает меня загрызть. Я свалюсь тогда сраженный на повал к ее ногам. Она мне грудь не растерзает. Сердце даст своим клычкам. Ушки срежет коготочком. Шейку сдавит хвостиком. А потом приляжет рядом. Никому, мол, не отдам. Ну так я же боюсь этого взгляда. Я же не знаю, как мне быть. Ну, это я уже говорил. Так может я смотреть не буду, может так я проживу. А может я взгляну немного и в глаза тебе посмотрю. Посмотрел, ну и что я вижу? Видно там все наперед, вот она ко мне подходит, так и я сейчас загрызет.